очень большая, и вообще интерес очень большой. К сну, к сновидениям всегда было много вопросов. Наука, сомнология, она относительно молодая, ей всего в нашей стране около 40-50 лет примерно. До этого это все были такие загадки, да, так скажем, пока не было изобретено вот такой аппаратуры, которая позволяет определить качество сна, позволяет определить стадии сна. Ну и сейчас уже, конечно, ученые и медики уже много что знают про сон, но достаточно много есть того, чего еще не знают. Поэтому мы сегодня с вами постараемся разобраться как раз вот в здоровом сне и определить, что такое здоровый сон. Вообще проблемы со сном, к сожалению, да, встречаются во многих странах. И если мы посмотрим вот на карту, да, то территория, в общем, огромная. На каждом континенте есть те или другие преобладание тех или других заболеваний, связанных со сном. Но, по крайней мере, человечество в настоящее время, современный человек испытывает, к сожалению, проблемы со сном. Да, и наверняка каждый из вас сталкивался в жизни хотя бы раз с тем, что либо трудности были в засыпании, либо рано пробуждались, но хотя бы раз в жизни каждый из нас наверняка этот момент испытывал. Другое дело, что когда мы, допустим, плохо спим 1-2 ночи, это не страшно, это, в общем-то, считается физиологично, и ничего в этом особо опасного нет, если сон восстанавливается дальше самостоятельно. Вот если сон через 1-2 ночи не восстановился, тогда уже надо задуматься, почему, в чем причина, ну и вовремя прийти, конечно, к врачу. То, что касается определения сна, или так называемая дефиниция, да, то вот если мы прочитаем это определение, то мы поймем, что здесь нет ни одной цифры. Обычно в медицине есть нормы сна, правильно? То есть есть, вернее, не нормы сна, а есть нормы анализов, да, различных. Ну, например, анализ крови. Мы все прекрасно знаем, что уровень эритроцитов должен быть такой-то, если выше – плохо, если ниже – плохо, лейкоцитов и так далее. То есть любой анализ или любое исследование мы возьмем, там есть какие-то цифры. Вот в определении нормального сна цифры нет. И это не случайно, то есть дальше я расскажу почему. То есть сон по определению, вообще Ковальзон это ученый, который очень давно начал заниматься вот, изучением сна, и вот сделал такое определение, которое сейчас, в общем-то, используют все. Вот сон это особое детерминированное состояние человека, то есть генетически заложено в нас, то, что мы при рождении умеем все спать. Нас природа этому научила, и мы должны правильно спать, как только мы родились. Причем сон – это такое состояние, которое характеризуется закономерной последовательной сменой циклы, фазы сна, то есть все должно меняться. То есть это не просто мы заснули и вот в одну фазу сна погрузились и спим всю ночь. То есть как раз здоровый сон, он характеризуется тем, что есть определенные циклы и определенные фазы сна. Тоже об этом сегодня скажу. И вот если мы будем иметь эти циклы и фазы, неважно, сколько человек времени спал. То есть есть люди долгоспящие, есть короткоспящие, то есть есть люди, которые спят, допустим, 5 часов, да, и им достаточно, потому что качество сна хорошее. Есть все циклы. А если человек спал 9 часов, и он может не высыпаться, потому что качество сна было плохое. Поэтому здесь для нас не столько важна цифра, сколько важно как раз качество сна. И вот цифра 1/3. Вот как вы думаете, 1/3 это много или мало? Что такое 1/3? Ну, если часть. чего-то, да? Чего-то, третьего часть. Целого. Да. Если мы возьмем вкусный апельсин или вкусное яблоко и разделим на 3 части примерно, то, в принципе, мы можем обидеться, да, и сказать, что же вы там так мало нам отрезали такого вкусного яблока, то есть будет мало. А если мы возьмем жизнь нашу, то 1/3 жизни это, в общем-то, очень много, да, то есть мы спим 1/3 жизни. И вот теперь давайте посчитаем, если человеку 60 лет, то 1/3 это сколько? 20 лет. Представляете? То есть если это все перевести на годы нашей жизни, то 20 лет человек только спал. Не проглотишь эту штучку? Дай мне сюда, пожалуйста, ладно? Смотри, аккуратненько, да, чтобы не проглотить. И вот 20 лет жизни из 60 человек, представляете, спит. Для чего-то это природа придумала, не просто так. Хотя сейчас очень такие активные молодые люди, особенно бизнесмены, приходят ко мне и говорят, ну зачем мы столько много времени спим? Сделайте так, чтобы я спал 2 часа, все остальное время занимался бизнесом, и у меня все будет хорошо. Но, к сожалению, так не получится. То есть природу мы не обманем. Поэтому вот запомните эту цифру, что 1/3 жизни в норме мы спим.
Но вот, к сожалению, наше здоровье зависит от того, как мы спим. Да? И, к сожалению, очень часто как раз многие заболевания связаны с нарушением сна. Приведу пример, очень такой грустный. Например, инфаркты, инсульты случаются чаще всего в ночное время. Если у человека плохой сон, то риск развития инсульта, инфаркта очень большой. И вот сам по себе сон тоже может нарушаться и вызывать бессонницу. То есть мы можем страдать нарушениями сна в виде бессонницы. И вот если мы посмотрим на цифры, то мы прочитаем, что постоянно примерно 50% взрослых страдают от одного или даже от нескольких нарушений сна. 13% из этих людей, проблемы у этих людей настолько тяжелы, да, что в принципе несут даже угрозу жизни. Например, если мы не будем с вами спать 1-2 ночи, ничего страшного не произойдет. А если мы не будем спать 7 дней, то это может закончиться летальным исходом. Без воды сколько человек может прожить, как вы думаете? Неделю? Неделю, да, примерно. Без еды примерно 40 дней. А без сна на 5-е сутки, если полностью будет отсутствовать сон, начинаются необратимые уже процессы в головном мозге, галлюцинации могут быть у человека, и на 7-е сутки может человек погибнуть, если будет полностью отсутствовать сон. Да? То есть это очень серьезные вещи. Ну вот сколько же времени необходимо спать? Да? Всегда спрашивают, вот скажите цифру, 8, 9, 10 часов, сколько я должен спать? Еще раз говорю, что вот такой одной какой-то цифры не существует, потому что, во-первых, есть разный возраст. В каждом возрасте есть свои определенные нормы, но опять же это примерные нормы. Мы не можем сказать, что вот, допустим, 5-летнему ребенку одному надо спать 10 часов, может быть, другому достаточно 8 часов, если он будет высыпаться и качество сна будет хорошее. Ну, вот такие примерно цифры все-таки существуют. Да? Вот если мы возьмем возраст грудного ребенка, то есть от 1 примерно, от 0 до 3 месяцев, то ребенок в норме должен спать примерно 12-18 часов. Опять же, видите, какой разброс. То есть кто-то спит 12 часов, для него это нормально, и он чувствует себя хорошо, и нет никаких заболеваний. А какому-то ребенку надо 18 часов. Ну, чем старше становится ребенок, тем меньше потребность во сне. Но, опять же, вот у взрослого потребность во сне все-таки примерно 7-9 часов. Ну, у всех по-разному. Если мы говорим о заболеваниях, то вы видите, что на сегодняшний день медицина знает больше 90 заболеваний, которые связаны именно с нарушениями сна. Например, если мы плохо спим, если у нас плохое качество сна, не досыпаем, либо пересыпаем, есть такое еще состояние, как пересып, то мы можем страдать различными сердечно-сосудистыми заболеваниями, я уже это сказала. То есть риск развития атеросклероза очень сильно возрастает у людей, которые не спят. Риск диабета возрастает 2 типа у взрослых. Нарушается иммунная система, появляется раздражительность в первое время, неврозы, депрессии могут быть впоследствии, либо тревожное расстройство, либо наоборот, если у человека изначально есть депрессивное состояние, либо такое состояние в виде тревоги, это может привести к нарушению сна. То есть тут такой порочный круг, одно влияет на другое. Но, в общем-то, к сожалению, вот вы видите, да, написано, что, к сожалению, большая часть людей с так называемыми сонными проблемами как-то либо стесняются говорить об этом врачу, либо считают, что да, вот у меня мама плохо спала, или мама спала 4 часа, и вот я, наверное, генетически такая, да, или, наверное, мне, может быть, достаточно этих 4 часов. И никто, или вернее, редко говорят о том, как мы спим, именно жалуются врачу. Ну, почему? Вот можно я перебью? Вот я тоже жаловалась врачу, что нарушение сна. Врач мне, попейте пустырник. Вот я тоже мне невролог сказал. Да, вот я только он мне не помогал вообще никак. Конечно, потому что надо искать причину. Да. Я только хотела сказать, что, к сожалению, и не все врачи даже спрашивают, как вы спите. Потому что врач вообще вас видит днем. То есть мы общаемся с вами днем, правильно, когда вы приходите в больницу. И зачастую кардиологи, неврологи, терапевты спрашивают, как вы себя чувствуете в настоящее время днем. Ну и иногда забывают спросить, как мы себя чувствуем ночью. Да? Как-то вот почему-то это некоторые врачи считают, что это не сильно важно. На самом деле, вот такая самая распространенная проблема, связанная с нарушением сна, это бессонница. Да? Бессонница – это вообще неправильное понятие, то есть такое простонародное название. Правильно говорить инсомния, то есть нарушение сна, потому что совершенно бессонница быть не может. Потому что мы сказали, что если человек совсем не будет спать, то он на 7-е сутки погибнет.
все-таки человек спит, но плохо спит. Либо нарушается процесс засыпания, либо нарушается сон внутри, да, самого сна. То есть, когда мы засыпаем нормально, но ночью несколько раз просыпаемся и не можем уснуть, например. Либо, когда мы засыпаем хорошо, спим в течение ночи хорошо, но просыпаемся на 2 часа раньше будильника. Было такое? Было. То есть особенно у людей с депрессивным таким фоном, это вот часто бывает, что раннее пробуждение. Какие проблемы могут быть? Ну, во-первых, как правило, у нас пациенты начинают сами принимать различные препараты. Это чревато, потому что, во-первых, препараты в виде снотворных препаратов вообще самостоятельно принимать нельзя, потому что любые снотворные препараты, да, они способствуют сну, но качество сна при этом остается плохое. Поэтому здесь, конечно, разбираться надо в причинах бессонницы. И еще очень важно, у пациентов, которые страдают нарушениями сна, очень такой характерный признак – это плохое самочувствие днем. То есть вы сами, наверное, знаете, да, что если вы плохо поспите ночью, то днем у вас нарушается внимание, нарушается память, может даже страдать, сонливость днем развивается. То есть трудности концентрации внимания в дневное время. На это тоже надо обратить внимание. Еще очень интересный факт, что оказывается наш вес, сейчас актуально, весна началась, да, и мы все хотим к сезону маленечко привести себя в форму. Так вот, наша форма очень сильно зависит от сна. И это, в общем, доказано, это оправдано. И вот такая картинка, когда мужчина говорит, что, вернее, жена говорит, да, дорогой, ты слишком много ешь, поэтому у тебя такой вес большой. А муж ей говорит, что нет, я слишком мало сплю. И кто из них прав? Скорее всего, они оба правы, но мужчина тоже прав, потому что если чем меньше мы спим, тем больше вырабатывается такой гормон, как грелин. Грелин, он синтезируется в желудке, в пустом желудке, ночью особенно. И если у нас плохой сон, то этот грелин заставляет нас идти к холодильнику. Тоже наверняка все на себе чувствовали, да, если у нас плохой сон, что мы делаем? Что надо чем-то заняться, надо сходить в кухню и чуть-чуть перекусить. И вот от этого потом набирается вес. Еще важная проблема – это храп. У кого есть храпуны в доме? Либо мы храпим, ну, если кто-то из нас храпит, мы не слышим себя, да, а сосед по кровати или сосед в квартире, или сосед выше и ниже, иногда бывает такой храп, что слышно всем. Храп – это такая проблема, которая почему-то раньше считалась, что это вообще нормальное состояние. И считалось даже, что если храп сильный, мужской, то значит все хорошо, в доме есть мужчина, и все в этой семье отлично. На самом деле храп может быть опасен для нашего здоровья и вообще опасен для нашей жизни. Есть храп осложненный, есть неосложненный, их 2 храпа выделяют. И вот если это храп в виде звука, то есть когда расслабляется мягкое небо, мы когда засыпаем, расслабляются все мышцы наши, и расслабляется в том числе мягкое небо. И такой вот звуковой феномен при вибрации, когда мы дышим, мягкое небо туда-сюда отклоняется и в виде звука. Это не страшно, то есть это больше эстетическая проблема, мешает спать окружающим. А есть такой вид храпа, вот видите, норма, да, поток воздуха идет через нос, проходит через носоглотку, и при этом, в общем, нет никакой вибрации. Если есть опущение мягкого неба и мышцы максимально расслабляются, то сначала происходит вибрация, то есть поток воздуха завихряется, от этого звук такой храп, а потом вообще может перекрыться дыхательные пути за счет того, что мышцы ослабли, не держат язык, язык закрывает ротоглотку, и все, у человека останавливается дыхание на несколько секунд, у кого-то на 10, у кого-то на 20 секунд, но таких остановок может быть очень много. И вот это уже опасно, потому что резко снижается кислород, мозгу и сердцу и сосудам не хватает кислорода, и здесь уже сердце вынуждено работать в двойном или в тройном режиме. От этого, в общем, начинает страдать весь организм. Да? Почему? Потому что повышается артериальное давление ночью у человека, когда оно не должно повышаться. Быстро развивается атеросклероз, потому что страдают сосуды. Они то спазмируются, то расширяются. И вот кто тебя обидел? И поэтому на храп надо обращать внимание. То есть не думать, что это просто звук, который нам ни о чем не говорит. Еще почему так важен сон?
Потому что сон вообще регулирует все наши клеточные процессы. Все взаимосвязано в организме. Есть так называемые клеточные репаративные процессы, то есть когда часть клетки или часть тканей погибает, потом ночью идет восстановление этих тканей и восстановление клеток. Если этого не происходит, значит при нарушениях сна вплоть до развития быстрого старения, да, то есть нет репаративных таких процессов, и вплоть до нестабильности генома, потому что разрушается клетка, разрушается геном, и может наступить риск развития даже злокачественных образований в виде рака. Но метаболический синдром, который очень быстро развивается, метаболический синдром – это ожирение. То есть ожирение, связанное с, особенно абдоминальное ожирение, когда большой живот, и когда риски большие инсульта и инфаркта, то есть плюс отложение жировых масс в сосудистой стенке. Вот при нарушениях сна это быстро происходит, и, в общем-то, это уже доказано на уровне биохимии. Как регулируется сон? Вот почему мы засыпаем? Что способствует засыпанию, как вы думаете? Расслабление, наверное, не знаю. Ну, мы можем днем, вот сейчас мы расслаблены, мы же не засыпаем. Условия определенные. Какие? Ритмы, это биоритмы. Кровать, подушка. Если сейчас вам дать кровать и подушку и уснете, Отключение мозга. отключение мозга, то есть совсем думаете, отключается мозг? Ну, нет, не совсем. Нет. Что сказать, Во-первых, часть мозг на самом деле работает ночью. Причем он работает очень интенсивно, просто у него другая задача. Ночью синтезируется большое количество гормонов. Мелатонин нам нужен для сна, для инициации сна. Это гормон сна. А вообще синтезируется большое количество белка, да, малыш? Большое количество гормонов. Такой гормон, например, вот у малыша ночью синтезируется соматотропный гормон, который способствует росту. Если малыши плохо спят, плохо будут расти. То есть на самом деле мы растем во сне. Это правильно, это оправданно название, да? Гормон сна. Гормон, вернее, роста. Во сне растем, а во взрослом состоянии зачем этот гормон нужен? Как вы думаете? Мы же уже выросли? Может быть, еще не до конца шире идет. Еще растет. Да, во-первых, возобновляется такое регенерация клеток происходит. Во-вторых, гормон роста во взрослом состоянии, он регулирует мышечную систему. То есть качество мышц зависит от этого гормона. Если мы, допустим, с вами будем ходить в спортзал и плохо спать, то ваши мышцы будут себя чувствовать не очень хорошо. Плюс гормон роста нам нужен для жирового обмена. Это самый, вместе с тестостероном, самый жиросжигающий гормон. То есть если этого гормона мало, то мы начинаем поправляться. А вот на самом деле регулирует цикл сон-бодрствования свет и темнота. Вот все как в древности. Когда мы жили в пещерах, как только мы заходили в пещеру, темно, да, солнышко садилось, и наш организм засыпал. И в принципе сейчас на современном этапе мы в идеале засыпать с заходом солнца, да, и вставать с восходом солнца. Но поскольку лампочка была придумана в свое время, да, и мы сейчас все включаем свет, мы, конечно, не засыпаем так рано. И, в общем, из-за этого тоже страдает наш сон. Какая тут связь? Очень прямая. То есть, когда мы с вами выходим днем на улицу, то есть не вот под такими лампочками сидим, а выходим, и солнечный свет поступает к нам через сетчатку глаза. И вот в этот момент начинается синтез серотонина. Серотонин – это гормон радости. И в организме так интересно все устроено, что когда у нас достаточно серотонина в дневное время, то вот в вечернее время из серотонина начинает синтезироваться мелатонин, гормон сна. То есть, представляете, какая взаимосвязь? То есть, днем мы должны чувствовать себя радостно, серотонина должно быть много, а в вечернее время он переходит в гормон сна и уже способствует как раз правильному засыпанию. То есть, нам очень важно гулять днем. Я к чему это все говорю? Если мы не будем гулять днем, значит, мы, соответственно, плохо будем спать ночью. И вот существуют так называемые циркадные ритмы, то есть весь наш жизненный цикл, все наши внутренние процессы жизнедеятельности подчинены ритму. Например, какой мы ритм можем привести? Ритм сердца. Есть, да, пульс? Это ритм. Какой еще ритм знаете? Дыхание. Да? У женщин менструальный цикл, тоже ритм. Еще какие ритмы? Биоритмы, да, какие еще есть? Ну вот, например, синтез гормонов.
температура тела, это все колеблется в течение суток. То есть около циркадный ритм это околосуточные ритмы. То есть в течение суток весь наш организм живет по определенному ритму. Например, температура тела, вот мы видим в дневные часы, она может достигать 37, даже 37,5 градусов. Это нормально, если мы возбуждены, если мы занимаемся спортом, у нас может подняться температура, она нормальна, это нормально считается. А ночью температура тела должна снижаться и доходит примерно до 36 градусов. И это тоже норма. Уровень кортизола. Кортизол – это гормон стресса. Вообще кортизол у нас будет. То есть мы засыпаем с помощью гормона сна, а просыпаемся с помощью гормона стресса. И утром, если у нас этого гормона недостаточно, кортизола, то мы будем плохо просыпаться, мы еще будем спать по дороге на работу. То есть мы вроде как встали, но не проснулись еще. Да? То есть мы идем, но спим на ходу. Например, гормон щитовидной железы тоже имеет свои циклы. И, например, такая активность, моторная активность наших мышц. То есть ночью все мышцы, активность мышц замедляется, и мы все расслабляемся. То есть ночью, в принципе, мы не должны работать мышцами. И поэтому природа так придумана, что в ту фазу сна, когда мы видим сны, кстати говоря, мы все видим сновидения. Абсолютно все. То есть не бывает ни одного человека, чтобы не было у него сновидений. Мы просто просыпаемся в разные фазы сна. Когда-то помним, когда-то не помним. Потому что сновидения мы видим только фазу быстрого сна. И вот так интересно придумана природа. Сейчас я покажу, там у меня фазы сна дальше будут. Вот, все фазы сна. Мы когда засыпаем, вот awake это бодрствование, переходим сначала в первую фазу сна, потом во вторую, в третью, в четвертую, потом опять из четвертой в третью, во вторую, в первую, но не просыпаемся, а вот серый квадратик, да, видно, здесь, наверное, не будет показано, вот серый квадратик, и вот их становится все больше, и они становятся все шире, эти квадратики, в ранние утренние часы. И вот этот квадратик серый, это говорит о том, что мы находимся в фазу быстрого сна. То есть мы не просыпаемся, но мы как бы готовы к пробуждению. Чуть-чуть увеличивается частота пульса, увеличивается давление, да, небольшое увеличение. Но здесь вот очень интересная фаза. В эту фазу у нас максимально расслаблены все мышцы. Единственная мышца, которая работает, это мышца, которая двигает глазными яблоками. И вот если мы посмотрим на малышей, которые спят, да, то мы увидим, что вроде как он спит, а глаза туда-сюда как закрытые ходят. Вот в эту фазу мы видим сновидение. Но мы не можем встать и побежать. У нас все скелетные мышцы до такой степени расслаблены, как бы парализованы полностью, но сон видим. Это опять же придумано природой, потому что если мы вдруг увидим какой-то кошмар, кто-то за нами гонится, мы можем во сне встать и побежать и выйти в окно. Да? Этого делать нельзя, поэтому мышцы наши не работают. И вот таких фаз сна должно быть вот фаза быстрого сна, фаза медленного сна. И вот эти две фазы, они объединяются и называется цикл сна. В норме должно быть 5-6 циклов. Каждый цикл примерно 1,5 часа. Для чего они нам нужны, эти разные фазы? В фазу медленного сна, когда мы погружаемся в глубокий сон, происходит синтез гормонов. Тестостерон синтезируется только в глубокую фазу сна. Если мужчина плохо спит, уровень тестостерона будет низкий. Здесь происходит синтез белка, опять же, синтез соматотропного гормона, нельзя пальчик, и очищение ликвора. Что такое ликвор? Это спинномозговая жидкость. Да? То есть, опять же, с этим очень сейчас сильно связывают развитие болезни Альцгеймера. То есть болезнь Альцгеймера – это накопление определенных белков, таких не очень хороших белков в головном мозге. Из-за этого происходит болезнь Альцгеймера. Так вот, если человек плохо спит, то у него очищение ликвора ночью происходит плохо. И это тоже может быть риском развития деменции и болезни Альцгеймера. А фаза быстрого сна нам нужна для того, чтобы мы перерабатывали ту информацию, которая поступила в течение дня. Психологически переработка информации. Мы весь день общаемся, что-то изучаем, с кем-то разговариваем, что-то делаем. И ночью в эту фазу происходит переработка этой информации, и мозг наш настраивается на следующий день. То есть такая подготовка к следующему дню, психологическая подготовка. Ну вот мы видим, что сон и гормоны имеют большую взаимосвязь.
И вот если днем, где солнышко нарисовано, днем преобладает уровень, например, кортизола, гормона стресса, мы все общаемся, иногда стрессуем, это тоже нормально, стресс есть и нормальный, да, и физиологический, и патологический, а ночью преобладает как раз гормон мелатонин в большом количестве. Вот еще очень важно не просто время сна, да, не просто качество сна, а вообще на качество сна, в принципе, влияет то, где мы спим и как мы спим, да. То есть, вот смотрите, вот здесь я привела в пример спальню. Вот как вы думаете, это спальня, которая хорошая для сна или не очень? Ну, в общем, красивая спальня, да, красивая мебель. Да, что тут неправильно? Слишком светло. Расположение, свет. Свет очень, да, яркий. То есть должны быть очень темные шторы, blackout шторы должны быть. Что еще не совсем правильно? Матрас, мне кажется, не такой. Матрас не такой. Ну, если, Окна, мне это, кажется, если да. здесь человек спит один на этой кровати, то, в принципе, достаточно места. А если здесь предполагается 2 человека, скорее всего, это не очень большая кровать. То есть, если правильно подбирать матрас и кровать, то с каждой стороны должно быть минимум 40 сантиметров, чтобы человеку было комфортно. Наверное, подушек много. Нет? Подушек, ну, во-первых, они не совсем правильные, да, скорее всего, надо спать на ортопедической подушке. А еще не очень хорошо, что здесь есть телефон. Видите, такой большой телефон. Синий свет они Да. излучают. И плюс огромный будильник стоит, который, скорее всего, очень громко звонит утром. То есть, в общем, это не совсем правильная спальня. Сейчас придумано очень много различных диванов. Вообще, правильно спать, конечно, на кровати. То есть идеальное место – это кровать с ортопедическим матрасом, чтобы правильно был изгиб позвоночника. Тогда у нас будет правильно качественный сон и меньше проблем с болезнями, связанные с позвоночником. Но если у кого мало габаритной квартиры, сейчас очень большой выбор вот таких интересных кроватей, которые могут трансформироваться в диван и при этом не менять, при этом они повторяют изгиб тела. Да, вот могут, допустим, подниматься верхний край, нижний край. То есть вот такие интересные штуки сейчас придуманы. А еще очень интересно матрасы для двоих. Тоже не так давно они появились. Мы видим, что если, допустим, мужчина весит очень много, 150 килограмм, а женщина 40 килограмм, то если у них будет одинаковый матрас, то вот будет как раз проваливаться, да, и женщина будет неправильно спать, или мужчина, то есть у всех по-разному, да, бывают соотношения веса у всех разные, и поэтому выпустили вот такие специальные матрасы с разными, как бы с разной не толщиной, а с разной упругостью, плотностью и упругостью, да, и тоже очень важно. Но вообще правильно подбирать матрас, надо прийти в магазин и попробовать, померить, как я говорю, померить на себя матрас, лечь и полежать спокойно, минут 20. Вы имеете на это полное право, да, когда выбираете матрасы. Подушка. Имеет значение, на какой подушке спим? Огромное значение. Да, потому что мы, когда засыпаем, когда мы поворачиваемся на бок, то у нас создается такое воздушное пространство между шеей и матрасом. И вот правильно спать, вернее, правильно должна быть подушка такая, чтобы она помещалась как раз в это пространство. Если мы возьмем ортопедическую подушку, в которой вот такая ямка есть, да, выемка, ну, видели все. И вот эта выемка нужна для того, чтобы укладывалась голова. То есть голова чуть-чуть ниже лежит, а вот этот край подушки, который повыше, он как раз заполняет это пустое пространство. И правильно подбирать ортопедическую подушку надо по размеру плеча. То есть вы должны померить плечо от шеи до начала плечевой кости. И вот, допустим, у вас получилось тут 11 сантиметров, и на подушке, на инструкции к подушке должно быть написано 11 сантиметров. Вообще, чем отличается ортопедическая подушка от анатомической? Это одно и то же или нет? Нет. Чем отличается? Ортопедическая, наверное, форму сохраняет твою, а Ортопедическая ортопедическая, она сохраняет. просто одной формы нет. У меня просто Может быть, она ортопедическая, я прямо не для вижу, вас что как там. бы сделана? Нет, вообще на самом деле в магазине считают, что это одно и то же. Но колоссальная имеет разница в том, что анатомические подушки это придумали просто производители для того, чтобы быстрее продать. То есть они не проходят никаких испытаний, клинических испытаний. А ортопедическая подушка, она должна иметь сертификат.
и она должна пройти уже испытания и одобрена должна быть медицинскими работниками. Поэтому, если вы покупаете подушку, то если у вас проблемы есть с шеей, то лучше покупать ортопедическую подушку. Если никаких проблем нет, то можно любую анатомическую, чтобы вам было просто удобно спать. Сейчас есть еще очень много гаджетов. Есть такие гаджеты, которые контролируют наш сон. И у меня пациенты очень часто приходят и говорят: посмотрите мой браслет, вот у меня такие стадии сна. Конечно, это не совсем точное измерение, но тем не менее мы можем все равно ими пользоваться. И вот если мы будем спать с этими трекерами, то есть обязательно должна быть, конечно, трекер должен всю ночь быть на руке, должна быть программа в телефоне, и он, вернее, да, будильник, который встроен в ночник. Вообще ночников не должно быть в спальне, причем у детей тоже. Это очень важно, потому что когда мы приучаем детей спать даже с ночником, у них меняется структура сна. То есть мелатонин, гормон сна, он моментально перестает синтезироваться, даже если небольшой участок, вот если даже компьютер выключен и горит просто кнопочка синего цвета на компьютере, то и наш глаз видит эту кнопку, то сразу падает синтез мелатонина, гормона сна. Поэтому ночников никаких не должно быть, но вот такую лампу можно иметь, ночью она не горит. Она имеет связь с нашим трекером и с нашим будильником, который в телефоне. И она подбирает фазу сна, в которую вам надо проснуться. Допустим, вы завели будильник на 7 утра, а фаза быстрого сна, в которой лучше всего просыпаться, началась у вас без 10:07. Улавливается это все трекером, подается сигнал в лампу, и лампа начинает имитировать восход солнца. Это очень интересно. То есть еще до звонка будильника. То есть вы как бы естественно просыпаетесь, как в природе, как будто вы лежите на лужайке и проснулись. Вот такими можно лампами пользоваться. Можно вопрос? Вот да. там у меня маленький малыш, он ночью просыпается, я его кормлю. То есть получается, как вот вы рассказываете, будильник никакой не должен быть. Да. Тем самым вы будете, ну в смысле вы не даете нормальному синтезу гормона сна, и у вас нарушается, и у малыша. Да. Какие правила сна? Свет, то есть должно быть темно, никаких ночников, никаких таких вот излучателей, да, света. Даже если вот, особенно в городе, кто живет, мы должны иметь все, конечно, темные шторы, потому что у нас фонари горят, всяческие рекламы горят, этого не должно быть видно. Освещенность комнаты правильная, и очень важно иметь еще, ну, вообще психологи тут спорят, говорят, что должны быть, цвет стен имеет значение, да? Я на самом деле говорю, что если вы спите в полной темноте, то неважно, какого цвета у вас стены, но готовиться ко сну, конечно, лучше в помещении, где такой приглушенный свет, то есть вот бежевый оттенок, оттенки синего, голубой оттенок тоже способствует хорошему сну, но не красный, то есть красные обои не должны быть в спальне. Ну, еще одно правило сна, что как мы проведем день, так мы подготовим себя и ко сну. Да? Особенно, что касается маленьких детей, вечером, в вечернее время не должно быть никаких быстрых шумных игр. То есть за 2-3 часа до отхода ко сну мы должны прекращать смотреть все мультфильмы, например. Потому что излучение от экрана... Спать так и начинает да, по дому. Вот да, от экрана излучение от этого света, оно способствует уменьшению синтеза гормона сна. Это совершенно точно. Поэтому спокойно игры, особенно у тех, у кого есть проблемы, почитать книжку, бумажную книжку лучше, не в компьютере книжку, опять же, чтобы излучения не было. И даже наши гаджеты сейчас вот современные, в них есть такая программа, когда приглушенный свет, желтый свет переключается в вечернее время. То есть лучше пользоваться как раз вот этим желтым светом. Либо, ну, вообще лучше за час, за два вообще не пользоваться. Подготовить правильно спальню, то есть должна быть правильная кровать, правильного размера, правильной жесткости, да, и должно быть, конечно, закрытые шторы. То есть помещение должно быть темное и хорошо проветриваемое. То есть перед сном обязательно проветрить помещение. Температура должна быть не больше 22 примерно градусов. То есть вообще в идеале спать с температурой 21-22 градуса. Температура. Ну и должно быть, конечно, влажность. У нас, к сожалению, мы все страдаем от того, что влажность у нас невысокая, особенно зимой при отоплении, да, ну, либо увлажнитель воздуха купить, либо под батарею какую-то ставить, да, хотя бы так, но увлажнение очень важно.
Ну и спать, вот здесь написано еще ночь, ложиться и вставать желательно в одно и то же время. Это очень имеет большое значение, особенно в выходной день, когда мы хотим поспать на 3 часа дольше. Что происходит? Мы как бы перелетаем в другой часовой пояс. То есть если мы каждый день вставали в 7 утра, а в такой выходной день решили поспать до 12, то есть 12 минус 7 это сколько? 5 часов пересыпаем. То есть это мы примерно перелетаем в другой часовой пояс. То есть мы просыпаемся по московскому времени. А в понедельник нам опять в 7 утра просыпаться. И в понедельник мы как будто возвращаемся из Москвы. То есть, а когда вот эти перелеты у нас совершаются, наверняка же адаптация у всех не очень хорошая. Поэтому мы каждый выходной устраиваем себе такой джек-лак-синдром называется. Это не очень хорошо для сна и для здоровья. Я всегда говорю, что, не разочаровываю своих пациентов, я говорю, вы можете, конечно, поспать подольше, но при этом вы должны сначала проснуться. То есть вы должны выйти из ночного сна, допустим, поел, да, нет, можно даже не есть, но главное прямо завести будильник в выходной день. Если вы обычно просыпаетесь в 7, на час дольше вы можете поспать. Допустим, в воскресенье вы ставите будильник на 8, вы просыпаетесь, открываете глаза, при этом нервная система уже понимает, что вы уже вышли из состояния ночного сна, а дальше вы можете получить свой релакс, поспать, полежать, отдохнуть и так далее. Это не будет способствовать в дальнейшем нарушению сна. Понятно, да? Вот. Дальше что у нас? Очень важно, еда. Какое значение имеет еда для сна? Как вы думаете, надо, правильно говорят диетологи, не есть после 6 или неправильно? Скорее да, чем нет. За 2 часа до сна. Не обязательно голодными. Нет, вот само определение после 6 не есть, правильно или нет? Есть что-то легкое, мне кажется. Во-первых, непонятно, во сколько человек ляжет спать. Да. Если он сляжет спать в 12, то у него 6 часов будет голода. А что значит голодный желудок? Стенки желудка начинают синтезировать тот же грелин. И мы ночью с вами пойдем поедим обязательно. И начинаем набирать вес. Если мы говорим о еде, то это должна быть, конечно, легкая пища. Ни в коем случае не углеводы, потому что углеводы начинается процесс брожения в желудке и в кишечнике. И таким образом мы, опять же, будем просыпаться из-за этого. Еда примерно за 1,5-2 часа допустима, легкая пища, можно даже небольшое количество мяса с овощами покушать, но не углеводистую в пищу. Темнота сказали, воздух сказали, кровать, все остальное сказали. Что такое 23 часа? Как вы думаете? Оптимальное ложиться спать. Да. Время, до которого эндорфины вырабатываются. Да, если лечь спать, тогда гормоны счастья будут вырабатываться. Нет, как раз, наверное, мелатонин днем. начинает Да. вырабатываться. То есть с 22 примерно, вообще вот с 23 до 2 часов ночи максимальный синтез гормона сна, мелатонина. А мелатонин влияет не только на сон, он очень интересный гормон, он влияет и на нашу выносливость, и на адаптацию к психологическим факторам, и самое главное, влияет на наш иммунитет. А иммунитет это в том числе и все наши злокачественные образования. Если у нас плохой иммунитет, значит, плохая иммунная система, это тоже влияет на онкологию. И вот сейчас очень серьезно занялись этими вопросами как раз наши онкологи, они начали изучать этот вопрос и применяют мелатонин в небольшом количестве даже с целью онкологических причин. В 10 ложиться спать. Да, в идеале в 10 ложиться спать. Опять же, есть совы, есть жаворонки, но мы все с вами переученные. Если даже мы были когда-то совами, то нас всех переучили вставать рано, потому что это школы, это детские сады, мы умеем вставать рано. Это, кстати говоря, не очень хорошо для организма, то есть правильно спать, правильно жить по своему ритму. То есть сова вы, если, вы можете чуть попозже лечь спать и чуть попозже встать, и у вас работоспособность будет больше. В Японии, например, на некоторых предприятиях тестируют людей, кто они, совы или жаворонки, и у них производительность труда гораздо выше. А если ты сова, и ты ложишься, Я вот, например, сова, я люблю 12 час, поспать. а мелатонин, то есть он у тебя выработался, ты куда-то ушел? Нет, сдвигается синтез мелатонина. Если вы истинная сова, то есть таких крайних степеней на самом деле не так много. Есть еще понятие голуби, то есть такой средний вариант, и мы в основном все голуби. Да, а вот так, чтобы прямо человек был прям сова-сова,
таких процент очень маленький. И жаворонков очень маленький процент. Ну, то есть, если Да, ты привык если вы поздно истинно- ложиться, да, привык- как бы? Нет. Или всегда причем? Нет, подождите, вот понятие «привык» ложиться поздно и от природы вы сова – это разные понятия. То есть вы можете себе ритм просто сбить, цикл сбить. У меня вот сейчас ходит на лечение мальчик, у которого просто он решил в подростковом возрасте, что он будет ночью бодрствовать, а днем спать. Он сам себе сбил этот ритм. Это Это плохо. если наоборот, вот вечером, вот в 10 у тебя... Бодрое состояние. Да, бодрость. Если вы... Тогда ритм мелатонина сдвигается чуть-чуть, если вы истинная сова. Но при этом вы должны дольше маленько спать. То есть вы не должны тогда в 7 утра бежать на работу. А тут никак. Да. Поэтому, я говорю, мы все переученные. Даже если мы когда-то были совами, то нас переучили. В общем, какие мы можем сделать выводы по сну? Сон есть, он нужен нам. Мы спим 1/3 жизни. И 1/3 это не так, как мы выяснили, мало для нашего организма, да? Но мы должны все-таки спать правильно. То есть неважно, сколько мы времени спим, ну, имеет значение, конечно, примерно, но самое важное, чтобы были правильные ритмы, циклы сна, они все должны соблюдаться. Есть много заболеваний сна, да, больше 90 сейчас уже насчитывается. Если у человека плохой сон, это риск развития инсульта, инфаркта, атеросклероза. Если и плюс еще депрессии, стрессов различных, то есть стрессы усугубляются, если если человек плохо спит. И наоборот, стрессы влияют на наш сон. Самая частая причина нарушения сна – это как раз вот бессонница, с чем обращаются на фоне стрессов, например. Ну и храп имеет большое значение тоже. Надо обратить внимание, как спит человек, который рядом с вами, либо вы сами, может быть, храпите. То есть надо обязательно знать этот вопрос, какой у вас храп. Потому что если храп не осложненный, его можно не лечить. Ну, я говорю, как эстетическая больше проблема. Если все-таки остановки дыхания, это обязательно надо лечить. Это, конечно, это лечится, но надо поставить диагноз, прежде всего, правильный. Ну и соблюдать правила хорошего сна. Спать в темноте, в помещении, которое только для сна. То есть не спать там, где вы едите, например, да, или там, где вы работаете. Убрать все гаджеты из спальни, убрать все компьютеры и телевизоры. Не должно быть в спальне никаких телевизоров. Должно быть темное, хорошо проветриваемое помещение с хорошей влажностью и без всяких ночников. А как вот... Какое может заболевание быть там или как, когда прерывистый сон? Каждые 1,5-2 часа ты просыпаешься. Это плохой признак, потому что это приводит как раз к психиатрическим потом заболеваниям, к изменению вот, в сфере психики человека. То есть депрессия очень часто бывает. Причин такого прерывистого сна тоже много. Это может быть и какая-то соматическая патология, болезни сердца в том числе. И может быть связано изначально с тревожными расстройствами. То есть надо тоже смотреть, надо обратиться к врачу. Тестирование врач проводит и подбирает уже терапию. Потому что правильно лечить сон не снотворными препаратами, это в последнюю очередь назначается как раз, а правильно лечить причину нарушения сна. Есть еще такое понятие, как синдром беспокойных ног, когда человек не может уснуть из-за того, что хочет двигать все время ногами. То есть до 4 утра примерно это состояние длится, а потом человек засыпает. Это тоже заболевание, которое очень легко лечится. Как Ну, маскируется вот этот да. прерывистый сон? А когда наоборот помогает ноги заснуть, это тоже какая-то проблема? Успокаивающий момент, да. Если вам это помогает уснуть, ради бога, это только за. Ну, отлично, тогда я думала, это как А каким образом вот тестируется? Тесты есть на депрессию, на тревогу, тесты по качеству сна, на которые пациент отвечает там, на определенные вопросы. Если это подозрение на синдром беспокойных ног, значит определенные анализы сдаются. Ну, то есть... Вы всем этим занимаетесь? Да, конечно. А если вот, например, ребенок ранний подростковый период, будем так говорить, 10-12 лет, он уже очень долго не спит, и вроде как посикать, вот мальчик в частности, раз, а там ничего не идет вроде как, раз, ну то есть патологий каких-то органических со стороны мочеполовой системы не выявлено. Я так думаю, что это нейрогенный мочевой пузырь. И вот он, его беспокоит, например, ой, там собаки лают, то есть, ну это я такая же тоже, где-то прислушивается, ну у бабки там телевизор орет, а у нее как эхом, ой, начинаешь злиться, ну чё, хоть беруши.
То есть там и к звукам прислушивается, и как бы пытается сам эти звуки уловить. Ну, Мгм. я такая же, это что, расстройство какое-то? Это неправильно тоже. То есть прерываться из-за этого сон не должен. Если урологи, нефрологи посмотрели и все нормально, Патологии никакой нет, надо вести к неврологу. Причем это очень давно. То есть происходит это надо лет 7. разбираться. Да. То есть сна как такового, продолжительной там фазы сна, или, например, что-нибудь стоит в комнату зайти, он сразу уже просыпается, так я ж на цыпочках зашла. То есть, видите, как чувствительный сон. сон, поверхностный То есть такой сон, поверхностно, тревожный человек сон. не Да. отдыхает, по Конечно, сути, он там конечно. уже уставший, идет в школу. Вот. То есть это уже, видимо, Это влияет потом на амитриптилин надо прописывать, либо донормил какой-то, Нет, либо... подождите, я уже не знаю. надо ничего прописывать. Тем более амитриптилин, вообще про него забудьте. Четвертушечка, а что? Не надо. А что Нет. она сделает? Мы плохого? бегаем дома по полу, там Нет, бабушка. Про таблетки мы тут лежит вообще речи не ведем, то есть Ну, надо понятно, подбирать. медикаментозная терапия, она тоже имеет. Режим. То есть Режим, очень наверное, надо. Пытаемся, вот сейчас вот блэкаут куплю, что тут, как вы говорите. Конечно, с так, приглушенным. В первую очередь надо начинать с гигиены сна. Гигиена сна, И согласна с я вами. пришла к выводу, работая в этой, то есть я работаю неврологом больше 20 лет, а специализация по сомнологии у меня вот 12 лет назад еще была. Мгм. Я за эти 12 лет, я почему-то в начале своей работы понимала, что все должны знать, как спать правильно. То есть начинаешь лечить пациентов с нарушениями сна, а потом выясняется через какое-то время, что он пьет зеленый чай весь день. А он же он бодрит? Конечно. Содержит Он, эти да, кофеины, что он, вот эти. его как-то. пьет и в офисе, и на работу, когда едет, и с работы в машине у него все термос с зеленым чаем, что мы, оказывается, спим с открытыми вообще окнами, и без штор, без всяких. То есть вот начинать надо как Понятно, раз с этого. гигиены сна, да. Вот я на Злобина живу, у меня там как раз Да. рынок, и там все фонари, и все. До сих пор после ремонта не купила шторы. То Так есть- вот, а вы хотите амитриптилин сразу? А Ну, еще вы момент наверняка очень важный. А? Да. Да вы наверняка говорю уже. Очень важный момент такой, я считаю, что произошло, как муж стал работать в ночные смены. То есть Конечно. у нас совершенно разные графики. То Ритм есть совсем. да. Он, получается, ну, это много лет уже работает, ну, тоже говорю, какой-то ресурс пока есть, ты молодой, там, 38 лет, то есть за счет чего-то организм, скорее всего, компенсирует. Смотрю, когда-то поры до будет времени. вот эта Да. буря, она взорвется, ну, уже смотрю, Работать как ночью вы вообще говорите, нельзя. замедляем.